Я как-то шла по лесу. Вижу, что такое. Висит шнурок. На кустике. Да, на кустике. Как его, это, чертополоха. Будь здорова. Ну и что дальше? Ты как раз чихнула, когда собиралась сказать. Я не чихала. Нет, ты чихнула, сова. Извини, я тебя перебил. Прости, пожалуйста, Пух, но я не чихала. Нельзя же, понимаешь, чихнуть и даже не знать, что ты чихнула.